Друзья, всем привет! Вот так вот слышим, как стучит маховик двухмассовый. Но он бывает, как поначалу. Он может стучать, пропадать. Сейчас, когда полностью горячая машина, тоже может пропадать. Но здесь уже однозначно под замену. Первые признаки, конечно, это уже, как говорится, запущенная ситуация. Но она вот стучит при нажатии на педаль сцепления. Вот эти звуки все уходят. Вот в данной машине при отпускании или плавном нажатии на педали практически ничего не отдает. То есть маховик тоже по-разному выходит из строя. Здесь просто сопровождается стуками. А бывает еще, вот когда на педаль нажимаем, такие дергания в педаль. Здесь у нас в данном случае нету. Ну вот есть такие постукивания. И еще получается, когда глушим двигатель, слышим вот такой вот стук. Ну, то есть сперва проявляется вот такой вот стучок. Бывает через раз, бывает когда как. Ну а позже идет прогрессирование, ну, что начинает стучать. Если еще и вот отдача идет на педаль сцепления, там, как я уже смотрел по конструкции маховика, вот эта часть, куда вдавливается, ну, то есть давит диск, корзина на эту часть маховика, на одну массу, ко второй она, получается, начинает туда проваливаться, там это вот типа подшипника что-то сделано, и тогда у нас, то есть если она туда вдавилась, то начинает у нас молоть металлическую стружку. Бывает еще проблемы со стартером, ну, то есть как будто бы утягивающий не дотягивает, на самом деле это забивается стартер вот этой металлической стружкой. То есть бывает по-разному. Здесь я стартер еще ни разу не снимал. Возможно, стружки и нету, но вот такие вот стуки, это уже, тем более сейчас лето, жара, а уже стуки проявляются и летом. Сперва они в основном в мороз, когда холодно, при прогреве уходят. Ну, то есть чем дальше ситуация, тем уже, то есть и прогрев не помогает, или только когда уже полностью прогрето не стучит. Ну и плюс при остановке мотора вот такой вот стук. Поэтому будем сейчас снимать коробку, снимать маховик, смотреть его состояние. В данном случае у нас Mondeo 3 TDDI Bosch VP30. Здесь по заводу должно стоять сцепление на 230. Ну, будем снимать, разбирать и смотреть, что и как здесь у нас. Поэтому, вот, друзья, такая вот особенность этих маховиков. Цена их дорогая, конечно, можно переходить на одномассовый, но будем попытаться пока ставить еще двухмассовый. Все, друзья, всем спасибо за внимание. Кому интересно, подписываемся на канал. Дальше буду рассказывать, что и как. Всем пока.